Подхватили вы, казалось бы, банальное ОРВИ, но кашель этот нудный, затяжной, приступообразный кашель никак не проходит. Вы уже принимаете и отхаркивающее. Вы уже и так, и сяк пытаетесь эту мокроту, пытаетесь эту мокроту отхаркнуть, пытаетесь избавиться от этой мокроты, чтобы она уже наконец-таки появилась и кашель у вас пропал. Но он никак не проходит. В чем может быть дело? А дело может быть в постназальном затеке. Дело может быть совсем не в легких и не в дыхательных путях, ну, не в нижних дыхательных путях, по крайней мере. А дело может быть в том, что в пазухах и в носу скапливается огромное количество жидкости, которая при положении лежа особенно затекает по задней стенке глотки и раздражает дыхательные пути. Поэтому для постназального затека так характерно появление его именно в ночное время или при принятии горизонтального положения. Поэтому, если вы лечите ОРВИ и никак не можете избавиться от сухого кашля, но при этом у вас очень сильно отекает нос, пазухи, и выделение из носа большое количество, подумайте о том, что это может быть постназальный затек. И помочь здесь могут уже препараты, которые будут убирать отек слизистой. Но помните, что эти препараты нельзя использовать длительно. И препараты, которые разжижают эту слизь и способствуют лучшему, быстрому его отхождению и заживлению слизистой. Лечитесь грамотно и будьте здоровы!